Украина имеет две основные артерии водные, это Дунай и, конечно же, Днепр. Поэтому грузовой и пассажирский поток по этим артериям мы ожидаем достаточно большим. С приближением 2012 года и евро 2012 мы ожидаем большое количество гостей. Поэтому безопасность нахождения в наших внутренних водах, безусловно, надо обеспечивать. Помимо безопасности судоходства, очень важное, едва ли не ключевое значение, имеют решение логистических задач по перемещению грузов вдоль реки и из реки в море для дальнейшей транспортировки. Каждое плавсредство до определенных размеров, которое подпадает под требование быть оборудованным, является мобильным пользователем интернета. И вся служебная информация по навигационной обстановке вдоль реки, вдоль участка реки, доступную для судоводителя, всем, чтобы принимать безопасное решение по управлению плавсредством. Каждый участник видит другого участника движения, может прогнозировать и так далее. Мало того, система РИС дает возможность это передавать какие-то экстренные сообщения, значит, передавать разведен мост, не разведен мост, какие-то изменения в глубинах, какая-то погода, значит, какие-то спасательные мероприятия, допустим, кто-то поломался и сразу можно определить, где конкретно он находится и какая помощь ему нужна. То есть... Это речная информационная система. Это действительно система, которая позволяет оперировать движением и видеть все тонкости этого движения.